Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы скорректировали несколько упражнений, которые Алексей выполняет на спину и одно из первых это тяга гантели одной рукой в наклоне. Сейчас Алексей продемонстрирует вам технику выполнения данного упражнения. Мы подбирали э, технику с учетом индивидуальных особенностей Алексея. Беремся за гантель, спина прямая, позвоночник приподнят. Значит, обратите внимание, что при поднятом положении головы обеспечиваем э, э, ровную верхушку. Для того, чтобы усилить сокращение мышц, Алексей поворачивает гантель слегка вовнутрь. Движение начинается с отведения лопатки назад. По ходу движения подключается локоть. Когда у нас пробуется? И мы ввели небольшой нюанс. То есть я рекомендовал Алексею по ходу движения кантели к корпусу немножко подавать корпус вперед. То есть вот таким образом. Для того, чтобы усилить сокращение. То есть слегка подается таз вперед. Достаточно.